Всем привет! Небольшой видеообзор. Станок 1В340. Такой небольшой видеоотчет. Конечно, это не совсем похоже, как на каких-то автовыставках снимают покрывало и там красавица машина, но мы к этому стремимся. Так, что было сделано? Перебрали рестидержку полностью. Хочу сразу показать места для смазки. Чаще всего эти станки работают, и мало кто обращает на это внимание. Одна тавотница, вторая подшипник, гайка ШВП. Обязательно нужно смазывать. Были перебраны микрики полностью. Один блок, второй. Пока они не прикручены, их надо выставлять. Хочу также сразу показать другие места для смазки. Вот одна тавотница. И вот вторая. Одна, вторая. Это подшипник. Внутри гайка. Вот я ее показываю. А тавотница находится, вот я ее показываю пальцем, в глубине. Для того, чтобы добраться, нужно открутить один винт шестигранником, второй винт. Снимается вот эта вот пластинка, не движущая кожух. Вот она. Потом, чтобы открутить движущуюся, раз, два, снимаем и начинаем, можно ремнем покрутить, сдвинуть. Извиняйте за шумы. Что было еще сделано? Сразу хочу сказать, избавились от короба, который тут был. Всего 3 провода. Силовой провод на мотор, один провод микрики, второй провод это датчик на мотор. Давайте посмотрим. Один разъем, второй и третий. При настройке станка я обычно ремни снимаю, потому что мотор может пойти в разнос. Провода будут подвязаны, сделаны крепежки. В станке была сделана такая пластина и разъемы. Очень удобно. Эти разъемы отключаются, датчики, концевики. Это тоже разъем, датчики концевиков. Один разъем будет энкодер, и один разъем будет соединяться, сделанный провод, будет соединяться погрузчик, и там стоит водоэмульсионник. Чаще всего какие есть проблемы? Так как эта пластина, вам нужно будет рукой подставлять гайку, чтобы закрутить эти болты. Я всегда гайку ставлю с той стороны, то есть вот полностью снимается. И в этой пластине 2 гайки ставятся и закручиваются. И сваркой прихватывается внутри. Одна гайка, вторая, и с той стороны третья. Потом можно так аккуратненько болтами закрутить. Гайка подложена для того, чтобы зафиксировать, чтобы болт не впирался. Были поставлены 3 гибких шланга. Использую гибкие шланги высокого давления. Резьба 18, 18, 16. Мотор Троян
Сразу скажу, я убираю тормоза, тут нет тормоза, ну и на герметик сажу, так как это верхняя часть, водоэмульсионка, когда ляпает, может затекать, ну, чтобы этого не было. Щетки, разъем 4 контакта, это мотор. Если взять ключ с этой стороны, то первый и второй это один провод, третий, четвертый это второй провод, два провода. Хотя внутри идет 4, но это на самом деле два провода на якорь. И датчик оборотов. Шкив. Обязательно нужно ставить гуджон с одной стороны, с другой. И смотреть, чтобы пасик был не просился вот на эту кромку. То есть пасик должен быть полмиллиметра, миллиметр, но он должен не пытаться залезть на эту шайбу. Отпускаем внутри винтик. Вот видно его. И через какую-то пластину забиваем. Избавился от улавливателя деталей. Не пользуется. Был сделан датчик начала прутка. Также здесь находится переключатель положения ресидержки. Обычно я его вымываю и слегка смазываю маслом. Кто-то скажет, это плохо, потому что контакты и масло, на самом деле это хорошо, потому что контакты дольше ходят. Масло, оно не дает абразиву попадать между контактами и пластиной. Такой датчик лучше работает. Ну и смазка, когда сталь по стали ходит, тоже хорошо, потому что тут стальные контакты. Так, по компьютеру поставили 2 светодиода и еще 3 будут. То есть ограничение X, Z. 2 штуки будет 0 метка, зеленая, например. Ну и так далее. Прерывание подачи, водоэмульсионка и так далее. То есть родные 3 выключателя оставили. Энкодер пока еще ждем. Компьютер уже установили. Практически все провода были подключены. 3 регулятора подачи смазки на подшипник шпинделя. Вот все 3 ячейки. 1, 2, 3. Делаем так, чтобы масло капало. Видно было кап, кап. То есть по книжке можно посмотреть, сколько А, Б и В должно капать раз в секунду. Но обычно делается на глаз для того, чтобы капало, смазывало подшипники. Потом это масло сливается. По гидростанции. Полностью упорядочен разъем на сегодняшний день. Залили масло. Заливная пробка. Также поставили шланги высокого давления. 2 фильтра. Была сделана такая кусок металлического шланга, или трубы точнее. Сливной штуцер и шланг. Так как все на шлангах, эту гидростанцию можно поставить как сбоку станка, так и с торца. Здесь поставили 3, 2 в глубину и 3 пошли под низом. Вон их видно. 2 18, 1 16 резьба. Ну и соответственно слив. Его еще нужно будет доделать. Будет отрезана труба, варен у колена или уголок, кому как удобней. И шланг будет одеваться
С одной стороны хомут и с другой будет стоять. Мотор закрыл крышку, поставил щетки, нужно было перебрать. Ну и вентилятор. Естественно, нужно будет заменить фильтр. Снял с мотора с таходатчика щетки, только съемные. Какая была ситуация? Щетки, когда мотор стоял, просто закисли и не двигались. При вращении мотор иногда касались щетки, иногда не касались. Соответственно, привод выбивал ошибку несоответствия оборотов. Внутреннее отверстие немножко шлифанул. Взял надфиль такой треугольный и чуть-чуть окисил, почистил. Также щетки буквально чуть-чуть почистил со всех сторон, так чтобы она ходила уже легко. Ну да ладно, пружинка не дает. С чем столкнулся еще? Разное усилие. В щетках есть винтик. Точнее не винтик, а это просто штифт, который с этой стороны был чуть-чуть развальцованный. Со временем что происходит? Если пружина неправильно натянута, либо щетка остается целая, плохо контачит, либо стирается, остается огрызок. Я поставил все вот эти штифты в определенном положении. Так попробовал, чтобы пружинка была нормально. И вот видите это положение. И видите, пружина не сильно зажата и не сильно разжата. Потом с обратной стороны, когда полностью все выставил, взял на кислоту, пропаял и счистил лишнее олово. Одну щетку я уже поставил. Теперь можно будет поставить остальные. С чем я еще столкнулся? Если вы снимете щетку, то увидите, что пружина, она будет у вас упираться вот об этот кантик. И дальше щетку не будет пихать. То есть, соответственно, что получается? Что примерно вот столько щетки у вас будет оставаться и уже не будет работать. Этому мотору больше 15 лет. И заметьте, щетки сточились буквально вот настолько. Если посмотреть, пружинка вылезла. Вот я ее чуть-чуть согнул. Вот так чуть прижал. Вот этот вот кончик. И она полностью начала проваливаться. Пружина не доходит до коллектора. Значит, мы можем не переживать. То есть наша щетка практически будет стачиваться вот до такого состояния, пока она отсюда не вылетит. Но пружина коллектора не касается. То есть вот такая вот небольшая доработка. Кто сталкивается с этими моторами, с болгаринами, щетки довольно-таки долго ходят. Но небольшая доработка, возможно, кому-то пригодится. Немного расскажу по щеткам. Синий, красный токосъем. Синяя проводом соединяется накрест. Красная с этой щеткой. Вставляем сначала щетки, потом пружинку, стараемся, чтобы пружинка попала в паз, который есть в щетке. Разъем черный. Вот эта колодочка. Это датчик температуры, который идет в мотор. 73-й. Это возбуждение. И еще два провода. 70-й. Это якорь. Обычно якорь и возбуждение идет одним разъемом с мотором. Второй разъем идет таходатчик и температурный датчик. Ну что, теперь закрываем, будем пробовать.
Теперь тестером, когда звоним, берем один провод и другой, то практически показывает 0 Ом. Если крутить мотор, осциллографа можно увидеть, будет напряжение постоянное либо в одну сторону, либо в другую, смотря в какую сторону крутите. Тут идет не переменка, а постоянка. Ну, в общем, все. Закрываем мотор. Схема мотора. Таходатчик идет на разъем. Таходатчик 17-18. Возбуждение катушка F1, F2. Мотор щетки А1, Б2. Вентилятор. То есть на это обращать внимание не надо. Это отдельный разъем. 3 провода подходит на вентилятор обдува. Вот наши два разъема. Это один и это второй. Термопредохранитель или термодатчик идет 7, 12. Вот в принципе все. И 19 это экранирующий экран провода таходатчика. По внутренностям добавил еще с компьютера часть проводов, упорядочили, хотя видите, еще есть с чем разбираться, еще много проводов есть свободных. Ну, самое главное, то, что нужно было, я сделал. Отсек по приводам. Привод Кимток. 2 оси. Я специально подписываю ось Z, ось X, оси. И главный привод. Чтобы не бегать к компьютеру, я ставлю такой переменный резистор и управляю оборотами главного привода, ну или шпинделя. Небольшой обзор, где что находится. Это тормоза. По каждой из осей, вот они идут, красный, синий, синий. Это идут провода на снятие тормоза с моторов. Пускатель работает на тормоза. Тут дальше все просто. Главный привод, пускатель главного привода. 2 пускателя оси Z, X, это в моем случае, у вас может быть наоборот. И 2 пускателя. Трансформатор с 3 фаз делает питание на оси. 2 дросселя. Этот дроссель 3 вывода идет на один мотор, 3 вывода идет на другой мотор. Другими словами, я сниму отдельно видео по приводам. Идет общий токовый, мотор влево, мотор вправо. То есть вот эти вот 2 провода, они идут на каждый из дросселей. Дроссель главного привода. Давайте запустим станок, немножко покажу. Здесь я избавился от всего, от ключа, от тумблера, то есть просто оставил один автомат. Также были сняты вентиляторы, потому что вентиляторы тут 110 вольтовые. Давайте запустим. Тестирование компьютера. Ну, нам он не нужен. Нам нужно проверить грибок. Включаем гидростанцию и включаем привода. Смотрим на мотор. Он, если так почувствовать, он немножко гудит.
слышно. Я его пытаюсь повернуть в одну сторону, в другую, то есть он сейчас начал удерживаться. То есть так и должен быть мотор. Давайте посмотрим на этот мотор. Тут конкретно видно, вот он сопротивляется в одну сторону, в другую. Вот это нормальное его положение. Если у вас мотор начинает крутиться в ту сторону или в ту, начинайте с таходатчика. Привод показывает, все хорошо, иногда промиргивает, но это надо будет доделывать. И главный привод, видим, показывает обрыв. Неисправность таходатчика, нет возбуждения, ну, соответственно, нет работы. Решается эта проблема очень просто. Находим диод 274. Это резет. У нас показывает, что обрыв таходатчика. Значит, идем и делаем таходатчик. Ну, а можно и так. Он готов. Чуть-чуть позже сниму полностью по приводам. Кому интересно, в первом видео есть под ссылкой полная схема на привода. Давайте немножко покрутим наш мотор. Давайте дадим ему немножко оборотов. Можем еще немного добавить. Хотя еще не полностью все доделано. Ну, можно сказать, что первый этап пройденный. Два привода работают. Главный привод тоже управляется. Ну, недоделки, конечно же, они есть. Их нужно будет убирать. То есть мотор полностью удерживается. На этом, ребята, все. Буду продолжать дальше делать станок.